щоб ми один одного почули, ділилися своїми думками, але й важливо те, щоб люди світу зрозуміли. Україна бореться за свою незалежність, за цілісність держави. Ми не хочемо війни. Нам треба мир, щоб не гинули люди ні з одного, ні з іншого боку. З учасником велотуру всі за мир. Нодаром Беліце, ми зустрілися в Черкасах. На той час він проїхав 2500 кілометрів. Попереду було понад 7000. Дуже Очі надію, що все таки разом верх, прекратится боевые действия, прекратится стрельба, более активно будут политики решать данные вопросы, они будут у вас героями, а не то, что хлопцы сейчас погибают у вас. То есть самая основная задача призвания как всех украинцев, так и россиян, так и всего мира, чтобы как-то содействовать, способствовать, чтобы был мир в Украине, чтобы не убивали хлопцев, всех отят мира, коротко, чтобы не распространяться. распространяется. я не експерт, вам я не політик, просто фіксую вату ситуацію, що хватить убивать людей, ані в галошах там і в тапочках, і Бог знає, що твориться. З батьма людьми зустрічався на Дар Беліце. Зав'язувалися дружні стосунки. Він висловлював свою думку, слухав уважно співбесідників. Всі стомилися від війни і хочуть миру. основная задача сейчас, вот что сформулировался, это без 5-10 каждый день объявлять часом мира в Украине. Вот был 21, 21, сентября День мира Организации общественных, общественных наций, да? Объединенных наций. То есть. И сейчас пускай каждый день объявить часом мира в Украине, пригласить вот и что-то сделать Основная задача вот это. Так что еду по возможности, встречаюсь с максимальным количеством людей, не до удовольствия, не до экскурсии. Известно у нас цикавило питание, чья же идея была организовать этот велотур, что у прагнение людей жить мирно. Идея данная, не моя, это... 14-кратный рекордсмен мира Джумбер Давидович Лежава, который скончался 25 июля этого года. Значит, человек, который в одиночестве объездил весь мир на велосипеде, он хотел тем самым э, велотуром как-то призвать э, тоже внимание спортивной общественности, культурной, творческой общественности и всего населения, не только в Украине, а всего мира. Я как могу сейчас делаю его дело. Ну, получается более или менее, естественно, но если бы он был жив, если бы он был бы здесь резонанс был бы абсолютно другим, и эффект был бы естественно другим, но я не остановлюсь, пока вот до реальных результатов не дойдем. Между собой, что Украина и Россия воюют сейчас, в данный момент, так, если назовем вещи своими именами, это очень печально и очень обидно. И кто-то делает громаднейшие деньги, а кто-то ложит просто голову и... Даже компенсації никакой. то есть катастрофа катастрофа у вас страни. Слава Україні, мир в Україні. Велотур всі за мир розпочався у Києві. Це була велика мрія грузинського спортсмена, мандрівника, 14-ти разового рекордсмена, книги Гіннеса, заслуженого діяча спорту, деспана миру від ЮНЕСКО, посла захисту природи ООН, інженера кібернетика, лауреата державної премії Грузії Джумбера Давидовича Лежава, 25 До липня 2014 года року Джумбер Давидович пішов в життя, але добрі справи продовжують служити людям. Идею свого вчителя прихопили учні. Если он был бы сейчас жив, если он был бы здесь, уверяю вас, что может я что-то не то говорю, может я что-то немножко другими словами говорю, а он сказал бы и ему послушали бы, понимаете. Когда он проезжал воинствующие племена где-то там в Африке или там в Аравии, в честь его ему давали по коридору, прекращали стрель стрельбу. Он ехал. Все равно 60-70 килограмм груза на велосипеде. Не то, что у меня 10 килограмм. Представляете? И он ночевал в палатках, где попадало Ну, то есть человек-легенда. Его биография, на самом деле, ему 46 лет сделали сложнейшую операцию. То есть по физической, значит, у него было проблемы в возрасте 50 лет начинает ставить мировые рекорды в сложнейшей дисциплине от от, от пола упор лежа. В течение часа человек отжался 5011 раз. Можете представить? Джумбер Давидович Лежава ездил вокруг земли на велосипеде. Вот черным на суше, значит, это его путь. Вокруг земли 1993-2002. Он проехал более 200 тысяч километров на велосипеде. Единственный человек в мире, который совершал такое. Когда была война в Грузии, вы помните эти дни? Конечно. Как это все было? Это было очень плохо. Начиная с 90-х годов отношение такое, что у вас сегодня ведет информационная сторона, то есть, да, оно ничего хорошего нам не принесло начиная вот с 90-х годов. Лишь бы, чтобы политики получали э, погромче аплодисменты, и они кричали все, что угодно. А по концу мы получили войну между братьями, абхазцами и грузинами, между осетинами и грузинами. И это кому-то выгодно. Так? В 2008 году грузинский народ не хотел и не хочет сейчас, и никогда не хотел войны с Россией. Понимаете? Навязали нас эту войну. Кто напал на кого? Грузия на Россию или Россия на Грузию? Это Тогда... не имеет значение. А Кто, мне кажется, того, это раз... имеет. Россия дошла до Тбилиси 20 километров. Почему дальше не пошла, если она хотела так? Вы понимать? считаете, что нам надо было ждать, пока дойдет до Киева? Это нет. Дело не в том, чтобы... Или сейчас же Россия назавжди остановит агрессора. Чем? Как? хлопцами, которым по 20 лет нету и которые стрелять не умеют. Вы этим хотите остановить войну? Конечно, нет, но а так. какой выход... Ищите сами. Я предложил э, даже в Жмеринке, чтобы Жмеринка протянула руку дружбе Грозном в Чечне. Винецкая область, Винница, что протянула руку дружбе Москве. Как-то этим, понимаете, победит то, что волна пошла у вас отрицательной и м, вот это вот накаляет ситуацию, поднимает там, температуру кипения. В России люди выходят на марш мира. Россия свобода, Украине мир. Под таким девизом. И что вы этим мне хотите сказать? Они не хотят тоже войны. Люди прозревают и, в России. И так, давайте, чтобы быстрее, быстрее как бы прозревала ситуация. Вы хотите победить Россию или Грузия в 2008 году хотела победить Россию? Это просто была провокационная война. Понимаете? Тут мы что, опять-таки, прошли и Абхазию, и Южную Осетию. Мы потеряли эти территории. Мы потеряли не территории, а отношения между народами, понимаете? Между братскими народами. Что у вас сейчас и происходит? Как поведомил Нодар Белидзе, за 10 месяцев планируется подолать отстань понад 10 тысяч километров, побывать в 80 местах, в 350 населенных пунктах. Шлях проляжет через украинские места и села. У Киеве, Минску, Москве, Грозному, отбудутся встречи с президентами, а у Тбилиси с патриархом. Если в мой дом пришли, то я не должна воевать, не должна закрывать вы дверь. Сказать, что э -э. Россия просто пришла у вас? Они пришли к нам. Они может, воюют вы на нашей территории. Может, вы посмотрите вокруг себя, что ваши политики творили и творят. И ваши олигархи. Мы творят. уже видели, что творил Янукович, повывозил деньги, но, обворовал народ. Мы но, уже многое видели. Я очень надеюсь, что все-таки сейчас не на колец ситуацию не искать крайних. Сейчас просто, чтобы войне отошли. Вы считаете, что Россия должна покинуть территорию Украины и уйти отсюда? Я одно знаю, что, естественно, Россия не должна быть в Украине как военная э, сила, так. То есть вы должны сейчас, понимаете, вот когда идет война, когда стреляют там. И провокация, и информация, можно говорить все, что угодно. Самое главное, чтобы не стреляли. А потом международные комиссии с того же России, с той же Грузии, с той же там не знаю откуда. Пускай разбираются, кто прав, кто виноват, кто начал, кто что хочет, понимаете? За что борется Украина, ваши мысли? За что мы боремся? Э -э тоже очень широкий вопрос. Но я очень надеюсь, что, как бы я скажу финиш, да, что народ все-таки получит нормального правительства, то есть достойного и достойные отношения международные, дружеское, не военное, понимаете? И это самое главное. Ни один человеческий жизнь не стоит того, что делается я сейчас. Согласна. Цвет нации гибнет, но борется Украина за целостность за территории то, что, на я скажу за то что э, европа э, объединился там нету границы, так в европе оно же, и, и, и будет время, когда между Россией, между Грузией, то есть между Грузией и Россией тоже уберут границы. Будет свободное передвижение, возможность. И сейчас просто нам надо, наверное, поумнеть, помудрить и учиться и э, прекратить сейчас же это убийство. Я проехал 2500 километров, я обсал, общался с очень многими людьми. Никто не хочет войны и ничем. Это не заменит смерть людей, понимаете? Так. Я не могу много весомые слова говорить. Я просто призываю всех, по возможности, часов 10 утра, без 5-10, объявить часа мира в Украине. Я э, как-то э, общался с людьми, все-таки. Э, не просто, чтобы я проехал и до свидания. Нет, без пяти минут десять каждый рабочий день, пускай у людей начинается с молитвы, с хороших вот-вот, чтобы не было войны, чтобы не убивали. А остальное уже дальше будет какая-то еще проясниться картина, какая-то идея, какая-то тема, чем. Можна е, способство, чтобы українське государство осталось в мире, в і, е, в покое. Нодар Беліт зависловив свою думку, що нині не треба шукати крайніх, а Росія і Україна повинні припинити воєнне протистояння. Україна определила свой путь євроінтеграція, целостность території, мир. Е, і поэтому ми боремося за целостность территории, За мир, за евроинтеграцию. Но сейчас все-таки это всем ясно, что каждый хочет к лучшему, но не за счет трупов. Максимально в 21 а кто, Кто нас... на кого напал? Украина на Россию или на нас Россия напала? Я не вижу в стране вашей э, военного Значит, положения. Крым мы оставили, выходит. Не было у нас ни чем воевать. Мы оставили Крым. Забрала Россия Крым. Дальше она идет и дальше. И в Мариуполе и, сейчас и другие города захватывают. Нет, я все-таки не согласен с тем, чтобы... Как бы, понимаете, это я немножко тогда своими словами скажу свою позицию. Сейчас в Украине идет умышленное убийство людей. Как с этой стороны, так и со стороны России. Вы думаете, что со стороны России они не гибнут? Там тоже пачками идут гроби, так? И что происходит? Сами родственные народы в мире объявляют между собой войну. И Но ну, не мы пришли к России на территории, а они я к нам. Вижу. А что вы видели? Я вижу, что где идет война, я вижу, так? Вы видите где, а кто пришел? Так. Украина напала на Россию? Вот скажите, или Россия на Украину? Вы что хотите сказать? Я... Россия не напала. Э, э, на секундочку. Я не ищу сейчас крайних. А надо разобраться, Главное... кто на кого напал. Так, не сейчас. Не за счет войны разобраться. Так, сейчас, если вам хватит мудрости... Отдать если... территории? Нет. да Господи, это провокационные я, я, вопросы Нет. сейчас. Да, Потому что если вам, Украине, хватит мудрости, если России хватит мудрости, давайте прекратить эту бойню. Мы и не с... хотим бойни, к нам пришли. Так, пускай тот, кто приходит... Он кто не пришел, уходит. Так, пускай там же опять-таки прозреет ситуация. Они не что прозревают. Что за счет, опять-таки, хлопцев, которые не видели, не держали в руке рогатки, я здесь сегодня задал вопрос. Мы 20... не хотим, чтобы они погибали. Так, и что вы делаете для этого? Вы хотите сейчас сделать крайним, и чтобы он развернулся ушел? Такого не будет. Так, так не получается. Видите, нет? Так же оно неэффективно. И всякие там э, э, санкции, всякие там закручивание гайки, оно не действует. Может, мы все-таки по-хорошему как-то договоримся? У нас в Грузии и на Кавказе есть кровная месть. Вы это знаете. Мы не перебили друг друга. Сейчас пускай все Кавказ, весь Кавказ возьмет слово, возьмет поддержку обоим народам, чтобы мы это прекратили. Никто никого не возьмет в плен. И в 21 веке опять-таки мировое сообщество более активно, нежели просто считать трупы, должно подключаться к данной процессе в Украине и мирным путем решать все вопросы. Основна задача даного моєго велотура. І призиваю всіх, і я говорю, щоб слава України, мир в Україні вам, герою в гробах Уже хватить. у 2008 році. Росія здійснила окупацію та анексію частини території Грузії. Формальним приводом для анексії було названо напад на російських миротворців та захист мирного осетинського населення. Подібна картина розгортається і нині на терені східної України. Щоб у вас в страні була е, радість більше, чим війна і ось ця напряжена ситуація. І е, все таки я очень сподіваюся і вірю і вже видно ситуація, що Україна теж пройде е, е, трудні е, очень путь. Здійснюючи свої великі подорожі, долаючи труднощі в дорозі, зустрічаючись з різними людьми, Джумбер Давидович говорив: місія моєї подорожі, не тільки в тому, щоб продемонструвати фізичну. можливості людини, а й популяризувати екологічно чистий вид транспорту, велосипед та, головне, пропаганда миру, толерантності. Давайте поговорим о вашем пути. Он опасен или нет? Как вас встречают люди? Встречают очень хорошо. Значит, мне открываются все люди, если честно говоря. Да, значит, может, между вы между собой не будете разговаривать, но я то, что из Грузии, отношения на самом деле очень теплые. Люди там тоже не хотят войны. Понимаете? Керуючись словами великого рекордсмена мета этого пробегу – это припинення огня на сходе Украины, зміцнення межэтничных связей, сохранение украинской державы. Вы и Россия – это как бы одна сторона войны, а другая сторона может это политика, то есть Но, как -то... Украина не нападала на Россию, это не мы на них напали. Еще раз говорю, вот возьмем опять таки Грузию и Абхазию, да? Нам в общем-то, надо было э, взяться за оружие. Нет. Никогда. Ни за что. Ни за какие деньги, ни за какие целостность страны. Мы все равно потеряли эту территорию. И нам это больно. Сепаратисты, которых на это все склоняла Россия. И вот они повелись на это. Э, знаете, в Абхазии. Э, и в Абхазии тоже, как... Такими большими словами сейчас говорить уже не надо, потому что э, мы сейчас все-таки только хорошим отношением, только э, теплым согласна. отношением мы воз, э, возродим, вернее, вернем те, это сами, понимаете? Там сепар, сепаратисты или там Россия... Опять-таки, миф, все это, вот, 21 век, сейчас поддаваться на провокации. Вы знаете, что там было много украинцев, которые на стороне Грузии воевали? Я, конечно, это знаю. Я, конечно, это... И погибли. Это плохо. Опять-таки, знаете, и, и что? кто утешит их семьям и нашим Они тоже... Помогали Понятно? мирным людям, помогали. Понятно. Огромное спасибо. Низкий поклон, светлая память, вечная память этим людям. Но все-таки... Если бы тогдашнее государ... руководство Грузии, тогдашнее государ... руководство Абхазии и э, России э, с помощью э, других государств, глава государств, если бы мы сели как бы, за э, переговорным столом и решили бы вопрос мирным путем, это было бы более эффективным, чем поддержкой ложит голову. Сейчас у вас тоже воюют из Грузии, так? Мы Этим... воюем за справедливый мир, чтобы Россия вывела свои войска, а что делать в своем доме, мы сами решим. Это понятно, естественно. Первый очередной разговор и мое призвание. Пускай э Прекратится боевые действия. Пускай, пускай Россия выведет. Пускай Россия выведет и пускай те ребята, которые сейчас приехали у вас навести порядок, пускай они уйдут и у себя наведут порядок. Куда сейчас путь держите? Сейчас на кременчук я держу путь. Вам всего доброго и чтобы и мир вам. был. И, вам. и между Украиной и Грузией, и между Украиной и Россией. Мир. Самое главное, вот когда вы сделаете мир и когда вы решите мирным путем этот вопрос, ваши будущие поколения вам скажут молодцы, спасибо скажут. Сейчас вот это надо, мудрость, понимаете? Еще раз мира в Украине. Нам не потрібний будь-який мир. Ми не хочемо жити в мирі і рабстві. Ми хочемо жити свобідними і в мирі для того, щоб мати мир і свободу, треба, щоб спочатку вийшли всі терористи і сепаратисти, які не хочуть жити в незалежній державі. А тоді ми будемо свої проблеми внутрішні вирішувати самі без зовнішнього втручання у такого миру. Ми хочемо. Ці слова належать святішому патріарху Київської і всієї роси України Філарету. Головне почути один одне. и і Главное Головне – продовжувати шукати шляхи щодо мирного врегулювання ситуації на Сході України. Так, головне – мир. Шукаю іншої стежини, іду по потія, кадана від Бога за все спасибі, мамо Україно, ти добра, мене матінка, строга. о як мені твої боліли рани, коли страждала на Христі розп'ята. Не прокляла своїх синів тиранів, бо вірила настане справжнє свято, піднімуться із рабства мужні люди, до волі мовчки гнути свої спини, в любові не клянусь, не біло груди, лише прошу побілу свого сина славна наша Україна, і моя надія ти, моє життя, а та раса, хата душу мені гріє, звідси стежка пойдебна, це майбуття, Україна, славна наша Україна, і моя надія, ти моє життя. Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття, земля Богдана Лесі і Тараса, козацький дух і матері співанка, від закарпатських гір степів Донбасу, Черкаських руч і древніх львівських замків шану перейняв таку високу, яка шляхи в майбутнє відкриває, нехай злітає на вершину сокіл, ти моя доля іншої немає. не має, не панува тому, хто у народу, Краде останній шмат живе, журує. Не бачить він дітей напівголодних, і стогін інших матерів не чує, Україна, славна наша Україна, Моя ти моє життя, а Тараса, хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Головна наша Україна і моя надія, ти моє життя, А хараса, хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття, і кращу долю в світі заслужила, Розсіялися діти по чужинах. Своїх синів і доньок розгубила, збираємося в одну міцну родину, Хто я без тебе, мамо, Україна, читаю серцем вічності скрижалі, я чую твою мову, солов'їну, яку в народу підла відібрали. Шлях до незалежності тернисти, дорога непроторна і довга, Тож збережімо душі, наші чисті, єднаймося за нами перемога, Україна славна наша Україна, і моя надія, ти моє життя, а тараса хата. в наше мой буча. Украина, славна наша Украина, И моя надея, ты моя життя. А Тараса, хата душу мне не гриет, Звідси стежка плыне в наше мой